Здравствуйте, меня зовут Айсель. Привет, меня зовут Ремис. Оксана Алиева. Алиева Самира. Якубова Савинч. Меня зовут Кулиева Аскер. Меня зовут Айюн. Я народилась и живу в Украине. Будучи этнической азербайджанкой, пишаюсь тем, что народилась и а выросла сама в Украине. Я родился в прекрасном и мною горячо любимом городе Кривой Рог. И я из Севастополя. Родилась в городе Славутич. Я родился и живу в Киеве. Я себя могу считать абсолютно уверенно, счастливой. Человеком просто потому, что имеет две родины – Азербайджан и Украину. Моя мать украинка с Житомирщины, батько азербайджанец. Я разговариваю на русском языке, но при этом чудово разумею украинскую мову. Я побывал практически во всех уголках Украины. Везде я встречал добрых и искренних людей. Неважно, какой ты национальности или какого то вероисповедания. Ведь все мы живем в одной большой и дружной стране. Мне больно наблюдать за той ситуацией, которая сегодня складывается в Украине. Сейчас страна испытывает тяжелые времена. Мы не очень прикро за то, что в нашей стране. І нам, а за бажанцям, навірно, як нікому другому народу, знакоми ті чувства українця, котрою переживають цілісність своєї країни. Я хочу жити в єдиній, щасливій, найкращій країні в світі. Я люблю Україну і хочу, щоб вона була єдине. І не потрібно її ділити. Наша сила і міць у єдності. Ми всі такі різні за походженням, за поглядами, за вірою. Мы разные, но мы єдині ми різні але ми єдині ми єдині ми різні але ми єдині єдині єдині